Пап, скорее просыпайтесь. Джоник, что случилось? Там такое. Нужна ваша помощь. Скорее. А где Оскар? За мной, я все покажу. Он там, в коридоре. Ему нужна ваша помощь. Ну, заходите. Чего вы ждете? Ну пошли. Здесь никого нет. Дверь захлопнулась. Как мы теперь зайдем? Блин, Джонни, пойдем по лестнице. Позвоним соседям, они откроют нам дверь. Впустите нас, пожалуйста, нас собаки закрыли. Спасибо. Мама, папа, поздравляем вас. А это мы вам купили. 4 миллиона подписчиков. Спасибо, конечно, большое, собаки. Но мы такую еду не едим. А можно мы тогда сами съедим? Спасибо вам большое, подписчики. Мы вас очень любим.